Новости. На Ставрополе отметили столетие образования пограничной службы. В честь этого события в крае открылись многочисленные памятники и монументы. Один из них в парке Победы Ставрополя. По инициативе ветеранов погранслужбы здесь установили стелу пограничникам всех поколений. Ее размеры достигают 9 метров. В церемонии открытия монумента приняли участие представители правительства и Думы Ставропольского края, меценаты, работники городских властей и ветераны-пограничники. Как прозвучало на открытии, стела станет визитной карточкой Ставрополя и края и примером того, как надо сохранять историческое наследие. Тамара Годумская и Ярослав Пересыпкин, АТВ Ставрополь.